У вас 7-4, мои видания. Как Омск поживает. Как Орск? как Орск поживает. Кто? Голова, почему одна. Видна? Голова почему одна видна? Лицо одна где видна? твое? Лицо где твое? Вот оно. Ты совершеннолетний? Ты совершеннолетний. Да? Сумасшедшего в роду были. Сумасшедшего в роду были. Пентература какая? Пентература какая? Пенис, аратура. Понятно. Не успел заблокировать. Ни хрена да. себя у тебя микрофон в автомобиле стоит. Ну да. Большой? Посе... Ну, я не про большой, я про качественный. У нас с тобой, видишь, как-то разные воззрения на использование микрофона, судя по всему. Ну да. Ну да. Ты блогер, что ли, да? У меня капитальный микрофон. Капитальный. А? Блогер, что ли? Тиктокер? Ну, типа того. Тикток, а как у тебя канал? Ну, типа как у тебя канал называется? Давай зайдем. О, у, нас, у нас есть два канала. Есть на кухне Санютой посмотреть. Вот. Есть Аня и Рома Лайф. А сам-то ты откуда Аня и Рома Лайф? Москва. Город Герой Москва. Я из города Героя Белгорода. Белгород? Да. Белорад? да Белорад. Понимаешь. У нас у нас диспетчер, где я работаю, в Белгороде сидит. А чего он там сидит? Ну, заказы на Москву дают. Заказы на Москву Это серьезно. Тут я согласен. Белгород может рулить Москву. Это, это меня радует на самом деле. Будем, да. так сказать, расширять влияние исконных землей Руси и зем, земель Руси на территорию, вновь приобретенную в 1271 году, если я не ошибаюсь. Куда же ты? Куда же ты, Аня и Ванюша? Ну, куда ты пропал? У тебя ты пропадаешь периодически. Да нет, все, связь у меня нормальная. А, У меня просто начала вот это вот бегать, вот эта вот штучка, знаешь. А, ну это интернет, где-то. Да, что-то он зависит. Ну, у нас же тут стреляют, иногда попадают в различные оптоволоконные провода. Ты, кстати, почему. А что, сидите? Почему, почему в чате сижу? сидите. Почему <свят> сижу? Отдыхайте. язык. Я еще сам тебя посажу. Главное, в процессе расследования не выйти самому на себя. Знаешь, как у нас говорят? Ну да. Ты поработал, поработал, зашел в комнату отдыха. Тут у меня рядом с кабинетом, просто кабинет отдельно. Комната отдыха отдельно, так сказать, от глаз долой. Зашел, думаю, да, отдохну. Накачу 100 грамм, поговорю, так сказать, с призывниками. Ты, кстати, в армию не хочешь пойти? Я, не, см... не, я смотрю так? ты возраста призывного. Не. Служил? Служил. В каком полку служил? Да я не служил вообще. Как это ты не служил? Родину не любишь. Часто меня начинаешь пугать. Ты вроде как показался приличным человеком приличным человеком, а тут родине не служил. Как же долг отдать. Долги надо возвращать. Нет. Что ты? Что ты, касатик? Разве можно? Я не призывной. Я не призывной. Это ж почему же это вдруг? Потому что я получил паспорт России, поэтому я не призывной. Ты получил паспорт России, именно поэтому ты и призывной. Я тебя удивлю. Да, нет. Да. Мне уже сколько? Мне 34. А, ну так это прекрасно. У нас до 50 призыв. А ты до этого какой паспорт имел? Украины. А, так ты трофейный. Ты из трофейных. Почему из трофейных? Ну как, мы... Я уже, давно, я уже здесь давно, уже сколько, 12 лет. Ну так все равно, откуда из Украины переехал? Луцк, Ровно. Я понял, Луцкая, э, Луцкая область. А, не, Балынь, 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 не Балынь не называется, не да? Да, Балынь да? же, что да. у них называется. Вот смотри, какие у меня познания в географии, так сказать, государства противника. Так ты наоборот нам нужен, как никто иной. Ты же понимаешь, что ты, владея украинским языком, так сказать, знаниями топографии, знаниями местности, местных обычаев, э, можешь помочь армии России, так сказать, уничтожить э, фашистых фашистов, фашистых на фашистских фашистях. Я в армии, в нас не служил тоже. У кого это у нас? Кого ты это называешь нас? То есть ты против России? Не, не, То есть ты против не, не, России. Не... Знаешь, ты э, сомнителен, я тебе скажу. Сомнительный почему? Ну, не знаю, не знаю. Зря мы тебе гражданство не дали, как мне кажется. Зря. Надо пересмотреть ну, почему, этот вопрос. Почему я помогаю, Еще, может, раз, еще раз напомню, как называется твой канал. Ну напомни, ну что ж что, что ты, господи, начал колоться, колись уж до конца, а потом с чистой совестью на свободу. Куда же ты? Козел. А -а -а -а, иди там, профессор, иди сюда, выпей с нами, понимаешь. По-русски можно? Я по-русски разговариваю, разве не слышно? Ну, я ничего не понял, что вы сказали. А, это у нас такой русский язык в разных регионах России. Разный русский а. язык. Ага. -а. Так. У нас это где? Город-герой Белгород. А вы откуда? А, мы город герой Дагестан. Нет такого города. Ну, для нас есть. А вы я служили? А вы служили в армии? Ой, а? В армии служили? Да. В какой? Мужик. В российской? Хорошо. Или в Дагестанской? ВДВ. А в, в какой армии ли? служили? В российской какая или в А, нет разницы. А То есть вы считаете, нет что Республике Дагестан армия не нужна? Лучше служить в той нет, армии, нет. которая поработила нет, Дагестан, нет. правильно я понимаю? Я, ну, я, ну, я хорошо имею в виду. Хорошо же, когда ты служишь э, в армии поработительницы. Вот и вам а Ш... Вот я об этом и говорю. Россия когда-то когда когда не вы, вы, перебивай вы, старше. Вы, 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 я еще раз повторяю, не перебивай, старшек, Я задаю вопрос. Является им является ли имам Шамиль героем народов Кавказа, в том числе и Дагестана, в том числе? Ответь мне на вопрос. Является ли имам Шамиль героем народов Кавказа, в том числе и Дагестана? Нет разницы, да? А не считается. Хорошо, задам другой вопрос. Считается ли генерал Ермолов героем народов Кавказа? Честно говоря, я даже такого не знаю. А не знать? Это тот, не который, себе. это тот, который порабощал народы Кавказа. Да, мне вообще да, тоже. одно место. Тогда, место, тогда место. тогда твое место, тогда твое место, тогда твое место действительно в армии России в стаде рабов как овец. Действительно, тогда так. Раб а, есть раб. Ну, раб, раб, раб свободы, раб не свободы не увидеть, увидит. Просто, вы, вы сейчас провоцируете, вы сейчас. Почему я провоцирую? Боишься? Я не пойму, ты боишься правды? Я не пойму. Ну, неужели нет, страшно не слышать правду? Вы да, уже отслужили, чего бояться? 네, вы просто шарите, <cover> парень. Сейчас я же не про бояться, ]hyder. я же не про страх, нет, я же не про, я, я же не про пугать, я не про страх, я не про. Э, не нет, ты? я правду говорю. Почему армии? нет армии Паха? Дагестана? Паха? Вот парламент э, Дагестан входит в состав России. А почему Дагестан входит в состав России? Ну, я откуда знаю? Это же не облазил. Не знаю, да? А скажи мне, а ну, ты считаешь, что ну, служить в армии иноверцев и воевать на чужой земле, это не грех? Это не, это не, не грех, не грех да? Привет. Это Привет. не грех для мусульманина. А как же ты служил не в ВДВ России? Не Ничная, я а, не а, а твой друг как служил в ВДВ России? Тебе зачем мой друг? Вот я тебе сейчас говорю, я не Ты не служил, да. я ему задаю вопрос. Он служил. Да. Его совесть да. не мучает. Все, все люди грешные. Абсолютно, все абсолютно согласен. В том числе и я. И, и вы... Я а, в... а, а, да, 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 я слушаю, слушаю. Извини, что я тебя перебил. Ну, я, да, я все сказал. Все люди грешные, это, ты считаешь, по-твоему достаточное основание опустить руки и не бороться за свободу своего народа, да? Потому Но, что все люди грешные. Поэтому ну, совершенно необходимо пойти и послужить а потому, в армии а потому, страны поработительницы. Один... Правильно я понимаю, да? А нет, ну я один... правильно один... тебя и понимаю. Один... Народ, народ Дагестана не имеет собственной воли, э, стремления к свободе, к э, стремления к развитию своей культуры, к познанию собственной истории. Я правильно понимаю или нет? Я ошибаюсь. Ну, вот я сейчас, как есть, наш народ, он тупой, тормознутый, И правительство... И ты считаешь, что с этим необходимо согласиться, что народ тупой и тормознутый? не надо ничего менять? Я уеду в Египет, на это не нужно. Твои и дети, уже дети твои дети забудут язык твоего народа. Дети будут... Твои дети забудут язык твоего народа и будут называть себя русскими. Как ты считаешь, это правильно или нет? Это неправильно. Это неправильно. Они не будут. Еще а почему как. сейчас диалог? Еще как буду? Ну, потому что я украинец, например, который живет в России. А президент, я отвечаю на твой вопрос. Тебе интересен ответ мой? Я украинец, который живет в Российской Федерации. Президент России Владимир Владимирович Путин заявил, что украинцев не существует что украинцы и русские – это один народ. Но это не так. Я украинец. Mm -hmm. Я русским никогда не был. Мне мама рассказывала… И что вы делаете для этого? Я делаю для этого Белгородскую народную республику, город Белгород, в котором я живу, пытаюсь отделить от империи, которая вы, порабощает народ. А как вы этим, За компьютером, за экраном? Это я сейчас за экраном. А, и слово. Это ну, я сейчас а, за экраном. И слова тоже. Как говорят украинцы… Э Книга, ну слово, морська глибина. Хто в ній пірне аж до дна, той, хоч і труду мав досить, дивні перли виносить. Отак і все.